Меня зовут Ирина Евсеева, и сегодня у нас будет школа по блоговедению. Я подготовила целый цикл школ. Вместо того, чтобы делать, сначала была идея сделать просто школу по блогам, потом я посмотрела, что информации очень много, и поэтому вместо того, чтобы делать одну школу и впихнуть туда целую кучу информации, я решила разбить это на школы для того, чтобы донести информацию до людей более подробно, да, чтобы не делать кашу сразу из одной школы, а чтобы можно было по частям, но подробнее остановиться на некоторых моментах. И вот сегодня первая школа нашего блоговедения. Сегодня будет вводная часть, в которой я расскажу, что такое блоги, зачем они нужны, и основные моменты, основные гаджеты, которые должны быть на блогах, и основные моменты ведения блогов. И переходим, собственно, к первому слайду, да. И перед тем, как начать, хочется сказать пару слов, что же такое блог. Блог – это онлайн-ресурс, на котором владелец этого ресурса регулярно размещает записи, их еще называют посты. В самом начале блоги создавались как личные странички. Это были личные онлайн-странички, на которых владелец публиковал информацию о себе и делился ей с окружающими. Ну, как правило, такие странички читали, да, в основном друзья. Потом начали находиться талантливые люди, у которых получалось интересно писать, на них стали подписываться. И со временем блоги трансформировались и приобрели немножечко другое назначение. Из личных страничек очень многие блоги превратились в профессиональные блоги, блоги, такие сообщества, так сказать, по интересам, появились корпоративные блоги, ну и об этом я расскажу немножко позже. И люди даже начали на блогах зарабатывать. Я думаю, что в тот момент, когда только появлялись первые блоги, никто не думал, что на этом можно будет зарабатывать деньги, причем деньги очень большие. Ну вот на сегодняшний момент есть такая ситуация, и немножко ниже рассмотрим, да, что такое блоги, и в следующих школах можно будет поговорить и о заработках на блогах. И вот перед тем, как начать блог, да, сегодня на самом деле в русскоязычном интернете, я уже не говорю про западный, просто бум блогов. Люди ведут блоги, начать вести блог может в принципе любой человек, у которого есть доступ к интернету, а доступ к интернету есть сейчас практически у всех. Но для того, чтобы понять, нужен ли вообще ваш блог, да, будет ли вас кто-то читать, сначала вот задайте себе вопрос, а для чего вам нужен блог, с какой целью вы его заводите. Я для себя, допустим, нашла такие моменты в ведении блога. Во-первых, это личностный рост. Когда мы ведем блог, мы учимся, ну, допустим, у меня такого страха не было, да, но вот у многих людей я знаю, что есть страх публичности, да, люди боятся, что они что-то скажут, то есть боятся, то есть, ну, это тоже своеобразный такой выход из зоны комфорта, написать свою первую статью, вот действительно самому, выложить ее и потом ждать, что же люди напишут об этом, да, какие будут отзывы, то есть для многих людей это очень большой шаг вперед. Плюс это очень большая школа, да, развития навыков личностного роста, то есть это умение писать статьи, умение структурировать свои мысли, умение правильно излагать информацию, и не только правильно, но и стараться так, чтобы это было интересно, чтобы донести это все до других людей, чтобы это было интересно читать не только вам, как говорит Алена Щербюк, вам и вашей собачке, но и другим людям. Кроме того, блог может дать очень мощный толчок для профессионального роста. У меня есть знакомая девочка, я о ней уже многим своим друзьям рассказывала. Она вела блог, ну я не буду называть имен, да, не буду говорить на какую тему. Вот ей была интересна определенная тематика, и она на эту тематику вела блог 4 года. Вот она просто его вела, кто-то заходил, кто-то читал, там какая-то аудитория была читательская, то есть она ничего абсолютно на этом не зарабатывала, но ей просто была интересна эта тема, она этим болела. И вот когда прошло 4 года, она участвовала в одном конкурсе, и вот благодаря этому конкурсу, благодаря тому, что она вела все время этот блог, нарабатывала навыки профессиональные, сейчас у нее очень высокооплачиваемая работа, и она говорит, я не представляю, если бы я бросила, а были уже мысли как раз перед этим бросить вести блог. То есть главное еще и не остановиться, да, в шаге до успеха. Поэтому блог это может быть еще и профессиональный рост. Далее, блог это создание личного бренда. Если вы заводите его с целью заявить о себе в интернете, то это личный бренд. Вы развиваете свой личный бренд, вы раскручиваете свое имя. Да? Если бы не было интернета, кто из нас знал бы про Дмитрия Смокотина, Екатерину Бакитько? Ну, очень много людей, да, которых мы сейчас знаем. Их, ну, на самом деле их не так много, их единицы, их знает весь Рунет, то есть русскоязычный интернет. И такие люди прославились именно благодаря интернету, именно благодаря своим личностным качествам они смогли заявить о себе. Поэтому
Блог – это возможность создания личного бренда. И еще одна возможность – это заработок. Ну, о чем я уже сказала. На блоге можно зарабатывать, причем можно зарабатывать достаточно большие деньги, но для этого понятно, что любой человек, который пришел в интернет, не сможет с нуля взять и заработать денег. Тут нужно обладать тоже определенными навыками. Татьяна, погромче, наверное, не смогу, вроде бы и так стараюсь громко говорить. После того, как вы определились, для чего вам нужен блог, нужно решить, о чем вы будете писать. Ну, в принципе, о чем вы будете писать, в общем-то, вытекает из того, для чего вам нужен блог. Да, если вы поняли, что я хочу, допустим, раскручивать свой бренд, я профессионал вот в таком-то вот деле, то, соответственно, об этом вы писать и будете. Да, если вы профессионал в выращивании хомячков, конечно, вы будете писать про выращивание хомячков. Ну, беру такие отвлеченные примеры. И после этого нужно определиться, кто будет читать ваш блог. То есть читатели вашего блога – это целевая аудитория. Это те люди, которые создадут такой костяк, да, ваших почитателей, которые будут вас комментировать, которые будут вас рекомендовать другим людям, если вы будете наполнять свой блог качественным контентом. И поэтому вы должны давать те материалы, которые будут интересны именно вашей целевой аудитории. Потому что если вы заведете блог про тех же хомячков, а писать там будете про картошку, то, соответственно, читать те, на кого вы рассчитывали, читать ваш блог не будут, да, потому что статьи будут посвящены совсем другим темам. Поэтому целевую аудиторию нужно определить сразу, еще до того, как вы заводите свой блог. После этого вы должны решить, какие проблемы целевой аудитории вы сможете решить, как вы сможете помочь людям, ведя свой блог. Да, может быть, вы знаете какие-то моменты, которые на данный момент мало кто знает. Может быть, вы профессионал в каком-то деле, и вы сможете дать людям действительно очень ценные советы, которые помогут многим из тех, кто вас читает. Подумайте и решите, да, кто ваша целевая аудитория и какие проблемы вы сможете помочь им решить. Можно, конечно, завести блог просто как страничку для себя, да, но тогда вы понимаете, что читать будут это максимум ваши друзья, и, в общем-то, никакой ценности для людей вы нести своим блогом не будете. И вот для того, чтобы понять, какой блог заводить, ответьте себе на следующие вопросы. Я не буду рассказывать подробно ни о каком из вопросов, я вам просто их сейчас прочитаю, и, в общем-то, этими вопросами уже все сказано. Что я могу делать лучше всех? В чем я очень хорошо разбираюсь? Что из того, что я делал в жизни, больше всего нравилось людям? В чем я действительно специалист и эксперт? Какие у меня природные способности, дающие мне преимущество перед другими? В каких вопросах люди ко мне прислушиваются? Что мне нравится делать? Что из того, что я делаю, вызывает у меня настоящую страсть? Что я делаю тогда, когда уже пора спать, а я все еще готов сидеть до утра за этим занятием? Какое из моих занятий и результатов моей деятельности пользуется максимальным спросом в окружающем мире? Какое из моих занятий может дать максимальную прибыль? Я думаю, что после того, как вы ответите на эти вопросы, даже не на все, то, в принципе, будет легко определиться, да, в чем вы профессионал, в чем вы эксперт и в чем вы будете полезны другим людям. Многие люди нерешительны, да, и недооценивают себя. Они говорят, что я не могу дать людям ничего полезного. Но на самом деле это не так. Любой человек обладает какими-то талантами. Просто нужно не бояться и нужно делать. Потому что на самом деле вот кто-то знает что-то, да, и боится этим поделиться. Он думает, что никому эти знания не нужны, а на самом деле может оказаться так, что эти знания, как раз вот именно этих знаний и не хватало какому-то большому кругу людей. И опять же, если вы считаете, что вы что-то знаете не профессионально, не в совершенстве, поверьте, есть много людей, которые знают это намного хуже вас. На 80, на 60% хуже вас. И в любом случае есть какая-то тема, в которой вы эксперт по сравнению с другими людьми. Поэтому не бойтесь, делитесь информацией, которую вы знаете, делитесь своими знаниями, и к вам будут притягиваться ваши единомышленники, и будет формироваться круг друзей. И какие виды блогов бывают? После того, как вы определили, что вы все-таки хотите вести блог, да, ну вот как бы для ознакомления. Блоги бывают нишевые, тематические. Сюда относятся специализированные блоги. Это могут быть блоги о моде, политические, звездные блоги, спортивные, блоги о кулинарии, о рыбалке, о тех же хомячках, SEO-блоги по продвижению, то есть какие-то определенные направленности. Блоги могут быть личными, опять же, да, там
Вася Пупкин с утра решил, что он хочет завести блог, встал, завел и пошел писать о себе, как он живет, чем он дышит, что ему нравится. Но опять же, личные блоги есть у политиков, у того же Медведева, да, у того же Путина. Личные блоги есть у всяких известных звезд, и как бы если человек известен, то, конечно, он привлекает к себе внимание, и его блог будут читать очень многие. Но если вы неизвестны, то, конечно, тут нужно поработать над тем, чтобы стать известным, чтобы о вас захотели читать. Блоги бывают корпоративные. На сегодняшний день очень многие организации, крупные компании заводят свои блоги, на которых выкладывают информацию о себе, какие-то интересные моменты, какие-то видео. Там могут быть даже какие-то закрытые разделы для сотрудников специально, поздравления, новости компании, которые не предназначены для широкого круга лиц. Ну и разделы те, которые могут прочитать абсолютно все. Есть фотоблоги, причем фотоблоги пользуются очень большой популярностью, на них очень большая посещаемость. Есть люди, которые вот ведут именно фотоблоги, они каждый день выкладывают какие-то фотоподборки на определенную тему. И вот на этих блогах, на сайтах я заходила, смотрела, посещаемость очень большая, потому что фото очень качественные, как правило, и людей это привлекает. И видеоблоги. Сегодня видеомаркетинг вообще набирает большие обороты в интернете. Ну, я думаю, не только я, да, очень многие заметили, что новое поколение не любит читать. Сейчас подрастает молодежь, да, и многие из них воспитаны уже не в советское время, когда нас учили, что лучший подарок это книга. И вот сейчас очень многие предпочитают послушать, посмотреть, но читать не любят. Вот поэтому очень большую популярность набирают видеоблоги. Вот именно поэтому я выделила их в отдельным видом, отдельной строкой поставила. И вот для примера, да, я сделала 2 скриншота своих блогов. Вот у меня есть ваш блог с Ириной Евсеевой, это личный блог. Тут даже видно из названия, да, тут мое имя, фамилия, чтобы всем было понятно. Здесь я пишу о сетевом маркетинге, пишу какие-то технические моменты, которыми можно воспользоваться для компьютера, для интернета. И есть страничка о себе, да, где люди могут обо мне узнать. И есть у меня нишевый блог, тематический, это блог по йоге. Там я выкладываю статьи, разную интересную информацию. Да, я являюсь инструктором по йоге, ну и, соответственно, мне интересно общаться с такими людьми, которых интересует эта тема. Поэтому у меня есть те знания, да, которыми я могу поделиться с людьми, поэтому я завела этот блог и вот на нем выкладываю информацию по йоге. Вот это как примеры, какие могут быть блоги. И есть еще одна классификация по полезности. Есть блоги для людей и есть, извиняюсь за выражение, говноблоги, да, но из песни слов не выкинешь, в интернете это так и называется. Вот, блоги для людей – это те блоги, которые пишут люди, которые пишут эксперты, профессионалы, просто те люди, которые хотят делиться полезной информацией. И они реально пишут это все для людей, то есть они стремятся дать полезности, они стремятся набрать как можно больше читателей, они выкладывают полезную, качественную информацию и привлекают к себе других людей, то есть создают определенное сообщество, да, либо, ну, как бы, да, создают определенное сообщество. И есть говноблоги, которые не несут абсолютно никакой пользы, в них нет абсолютно никакой ценности для посторонних людей, для читателей, они полезны только владельцу, только тому человеку, который их создал. Потому что, как правило, такие блоги, говносайты, да, они создаются для заработка денег. Ну, SEO, да, SEO у них реально на первом месте. Ну, как правило, SEOшники их и создают. У обычных людей до такого ума не... Обычные люди до такого не додумаются. И как бы они не несут никакой смысловой нагрузки, никакой полезной информации, потому что они создаются, как правило, для продажи ссылок, для заработка. То есть, если обычный человек на них попадет, то он буквально там через меньше, чем через минуту он закроет этот блог и уйдет, чтобы никогда больше на него не возвращаться. Поэтому мы стремимся к тому, чтобы делать блоги для людей, чтобы давать на них полезную информацию и привлекать к себе людей, которые близки нам по духу. После того, как мы решили сделать блог, нужно определиться, на какой платформе мы будем его делать. Есть платформы для блогов платные, есть бесплатные. Бесплатные и платные имеют свои как плюсы, так и минусы. Ну и по порядку буквально несколько слов, да, о каждой платформе. Ну, из самых популярных. На сегодняшний день бесплатные это livejournal.com, liveinternet.ru, blogspot.com, я.ру и twitter.com. Это вот, есть еще много других платформ для ведения блогов, но самые популярные это вот эти. livejournal.com по-другому называется еще ЖЖ или живой журнал.
Живой журнал принадлежит американской компании, и фактически он является, кроме блога, еще и социальной сетью. Когда он появился только в России, он очень быстро набрал бешеную популярность, очень много людей и известные политики ведут там свои блоги. И там даже есть такое как понятие тысячник, то есть тот человек, у которого есть 1000 читателей. Вот в тысячниках там те, кто достиг уже вот этого рубежа, они как бы там уже набирают какой-то вес, да, ну, имеют определенный статус. Живые журналы, как бы, ну, как я сказала, имеют многие, мало того, что известные в России люди, также живые журналы имеют многие партии и различные организации. liveinternet.ru – это аналог, в принципе, живого журнала, только российский. Это проект российской компании Клименко & Ко, и на сегодняшний день это одна из самых крупных в Рунете блог-платформ. Ну, в общем-то, он не отличается сильно от ЖЖ, поэтому как бы можно на нем тоже не останавливаться. Blogspot.com. Blogspot.com – платформа, которая была создана в 1999 году частным лицом. И через 4 года после этого Blogspot был выкуплен корпорацией Google. После этого, конечно, он очень быстро раскрутился в западном интернете. У нас он тоже постепенно набирает популярность, но не так быстро. Blogspot очень удобный в управлении и простой. То есть для новичков тут абсолютно нечего осваивать. Буквально можно посмотреть там 2-3 урока маленьких видео, которых много есть в интернете. И я писала, тоже выкладывала. В принципе, даже чайникам там очень легко разобраться. И что еще? Вот лично я вижу на Blogspot очень большое преимущество. Если с бесплатного аккаунта мы решим перенести блог на платный, то в Blogspot это можно сделать. То есть мы сохраним все свои статьи, все комментарии, все, что было наработано месяцами или годами, можно будет перенести на платный аккаунт. На других LiveJournal, LiveInternet, по-моему, такой возможности нет. Я.ру – еще один российский сервис. И, кстати, в Blogspot еще один большой плюс, то, что он очень хорошо индексируется поисковой системой Google. Ну, соответственно, раз это детище гугловское, да, то, конечно, Google его хорошо индексирует. Я.ру – это сервис российский сервис. Это блог-платформа Яндекса. Ну, в свою очередь, естественно, он хорошо индексируется Яндексом. И это тоже своеобразная как бы социальная сеть такая, в которой за вашу активность вам начисляются баллы. Я как-то несколько дней посидела на этом Яру. Ну, на тот момент я его еще не поняла, это было где-то года полтора назад, наверное. Сейчас, в принципе, может быть, я на него посмотрела бы по-другому, но, честно говоря, на него уже не хватает времени. Я.ру тоже может для кого-то представлять интерес, и как бы он довольно-таки популярен. И twitter.com. Twitter.com – это онлайн-сервис для ведения микроблогов. Почему микро? Потому что всего можно оставлять сообщения до 140 символов. И я бы рекомендовала twitter.com как дополнение к основному блогу. То есть, если у вас есть основной блог, вы можете повышать его популярность вот при помощи еще твиттера. Ну и твиттер как бы очень хорошая возможность тоже раскрутить себя, раскрутить свое имя или сделать известным, да, там, свой бизнес, если вы занимаетесь каким-то бизнесом. И есть платные платформы, да, Ален, правильно, есть WordPress бесплатный, но в принципе для новичков, ну, он довольно-таки может быть сложноват, как бы эти платформы намного проще. Поэтому WordPress я не стала в бесплатные включать, в общем-то он есть тяжелый, да, вот о чем я и сказала. Поэтому WordPress я включила только платный, уже серьезно. Есть платные платформы для блогов, это WordPress. Эта платформа именно для блогов, она, ну, тяжеловатая по сравнению с тем же Blogspot'ом, она более тяжелая. Но если какие-то технические навыки уже есть, то в принципе ничего страшного там нету. Есть Joomla, Joomla, на ней можно создавать не только блоги, можно создавать сайты, можно создавать целые порталы, причем очень качественные, очень функциональные. Я на Joomla делала уже свой сайт по йоге. Если я начинала вот с бесплатного блогспота, да, то сейчас я уже добралась постепенно до Joomla. И могу сказать, она, конечно, по сравнению с блогспотом, это как детский сад и университет, но реально она того стоит. После того, как в ней разбираешься, видишь весь этот функционал, понимаешь, какие она дает возможности, то как бы понятно, что вот это время, которое было потрачено на ее изучение, это недаром потраченное время. Joomla это, ну, я ставлю 5 с плюсом. И есть еще Drupal.
Про эту платформу, систему ничего не могу сказать, я с Drupal не работала, но как бы тоже Drupal очень популярен в интернете, поэтому, в общем-то, если кто-то может поделиться своими отзывами, напишите в чате, я их обязательно прочитаю. И есть, да, свои плюсы, свои минусы, как у платных платформ, так и у бесплатных. Ну, конечно, у платных их больше. Во-первых, вы можете быть уверены, что ваша вся информация, ваши наработки, то, что вы писали месяцами или годами, никуда в один день случайно не пропадет. Да, всякое может случиться. И если у вас блог на бесплатной платформе, то как бы, ну, может случиться беда. Если на платной, то как бы шансов сохранить все свои наработки намного больше. На хостинге, на платном хостинге есть такая возможность сохранять все материалы, резервная копия, как-то еще по-другому называется, честно говоря, сейчас забыла слово. Ну, то есть в любой момент вы можете сделать резервную копию, и у вас всегда будут сохраняться все ваши наработки. Плюс вы имеете полный контроль над своим блогом, вы не зависите ни от кого, это лично ваш блог. И есть еще масса дополнительных функций на платных платформах, то есть начиная с шаблонов и заканчивая какими-то гаджетами, виджетами. И еще очень большой плюс, если вы планируете в будущем зарабатывать на своем блоге, то очень многие рекламодатели не хотят иметь дело с бесплатными платформами. То есть там возможности заработка очень и очень ограничены. Если у вас блог или сайт уже на платной основе, тогда на вас будут смотреть уже совсем по-другому. Ну и опять же, да, если вы представляете какой-то более-менее серьезный бизнес, и у вас нет там 10-12 долларов на домен, то есть на имя блога, и долларов там 15-20 на хостинг, даже самый недорогой, то о какой серьезности бизнеса может идти речь? Для ведения блогов есть определенные требования. Во-первых, блоги обязательно нужно вести регулярно. Когда вы ведете блоги регулярно, во-первых, они хорошо индексируются поисковиками, на этом я остановлюсь немножечко ниже, и вы приобретаете постоянных читателей, то есть когда люди подписываются, да, человека заинтересовал ваш блог, он подписался, получает статьи, допустим, раз в неделю, а потом статьи пропали. Нету неделю, нету две, нету три, человек о вас просто уже забыл. И потом даже если вы выложите какой-то пост или статью интересное что-то, то человек может просто уже, его внимание переключилось, он нашел какого-то нового автора, который может быть не так интересен даже как и вы, но он пишет регулярно, и тем самым автор уже переманил, да, перетянул, получается, вашего читателя к себе. Поэтому регулярность в ведении блога, в ведении сайта очень важна. Креативность. На первый взгляд может показаться, что креативность в принципе к блогам никакого отношения не имеет. Но на самом деле это не так. Во-первых, креативность нужна при написании постов. Да? Представьте, что вы берете какую-то тему, о которой написано уже, ну, только ленивый не написал в интернете. А если у вас есть какие-то творческие способности, вы берете эту тему, переворачиваете с ног на голову и описываете ее таким образом, что потом весь интернет пойдет к вам читать эту тему. Плюс креативность позволяет, ну, во-первых, интересно каким-то образом оформить блог, во-вторых, в-третьих, продвигать блог как-то. Может быть, вы можете придумать какой-то необычный способ продвижения блога, да, который принесет вам популярность. Можно придумывать различные акции по привлечению новых читателей и подписчиков. Ну, то есть без креативности блогерам очень тяжело стать известными. Поэтому креативность можно поставить, ну, как мне кажется, на второе место после регулярности. Далее, общительность. Общительность, вот, казалось бы, тоже может быть не очень и нужна, да, потому что, ну что, сидишь перед компьютером, пишешь статьи, выкладываешь их, никто тебя не видит. Но на самом деле, если блогер не общительный, то стать популярным будет также достаточно тяжело. Во-первых, нужно, ну, по правилам хорошего тона, нужно отвечать на комментарии. Понятно, если комментарий там «спасибо, почитал, спасибо, было интересно», то отвечать на него не обязательно. Но если комментарий осмысленный, комментарий интересный, и бывает вообще очень часто, когда даже не столько интересная была статья написана в блоге, сколько потом интересно читать комментарии. Там бывает разворачиваются такие дискуссии, такие мощные дополнения идут, что комментарии это очень мощный момент ведения блога. Поэтому обязательно нужно отвечать на комментарии, тем самым вы завязываете дружеские отношения с другими блогерами. Опять же, нужно ходить на сайты блогеров по смежной тематике и комментировать их. Тем самым, опять же, вы найдете себе новых друзей, единомышленников и повысите посещаемость своего блога. Потому что если вы написали интересный комментарий, человек нажимает на ссылку и переходит на ваш блог, потому что ему будет интересно, кто же это написал и что же он пишет еще.
и нацеленность на результат. Вот это то, о чем я говорила в начале, чтобы не опустить руки за 2 шага до успеха, да, чтобы не развернуться и не бросить все это. Вот на сегодняшний день в интернете очень много блогов, интересных блогов, которые заброшены. Бывает, заходишь на блог, много классной информации. И смотришь, последняя запись была год назад, полгода назад. То есть блоги, интересные блоги постепенно умирают. Хотя у них реально было большое будущее. Если бы автор, как бы, да, есть такой момент, может быть, у авторов появляются более интересные занятия, и более там денежные, более интересные, из-за которых у них просто не хватает времени на ведение блога. Хорошо, если это так. Ну, как правило, скорее всего, человек просто остывает, потому что не видит какого-то результата, и он просто опускает руки. Поэтому очень важно быть нацеленным на результат и на длительные действия. Ну, в общем-то, это не только в блогах важно, но и в любом другом серьезном деле. Есть также к ведению блогов и противопоказания. Во-первых, это неграмотность. Это очень важный момент. Многие люди начинают вести блоги, и вот реально, когда заходишь на этот блог, да, если вот человек более-менее образованный, более-менее грамотно пишет, и он заходит на блог, где ошибка на ошибке, то, я сужу по себе, я сразу закрываю и выхожу. Есть у нас, конечно, в интернете албанский язык, типа там «Привет, медведь», да, и все такое, но им пользуются единицы, в основном это молодежь, лет там 10-14, ну, конечно, взрослые в порядке там поприкалываться, да, могут этим воспользоваться, но тем не менее. Русский язык нужно знать, хотя бы потому, что это наш родной язык, и если вы уже взяли на себя такую смелость вести блог, то будьте добры, ведите его грамотно. Во-первых, это в первую очередь, это уважение к вашим читателям. Для тех, кто знает, что грамотность хромает, есть такой замечательный документ, вордовские документы. Пишите текст там, и там есть проверка орфографии, нажимаете на кнопочку и проверяете. И Word подчеркивает все наши ошибочки, выделяет красным цветом, там волнистой линией красного цвета, и вы можете, и выдает правильные варианты. Когда мы нажимаем на слово, Word показывает нам правильный вариант. Более того, Word еще и запятые покажет, где расставить, тире и двоеточие. Но иногда, правда, предлагает лишние, но тем не менее. Тут уж лучше, наверное, поставить лишнюю, чем совсем не проверять свой текст на неграмотность. Есть, конечно, исключения, да, та же Екатерина II, она делала в слове из 3 букв, делала 5 ошибок. Но вот это реально исключение, а не правило. Поэтому, так как мы все не Екатерины II, поэтому советую писать грамотно. Есть еще такой момент, как нехватка времени. Если вы решаете завести блог, но при этом вы понимаете, что реально вам не хватает времени, у вас, допустим, есть основная работа, у вас есть семья, плюс командировки, да, в которых там, может быть, нет доступа к интернету, плюс еще какие-то факторы, и вы понимаете, что реально вы не сможете регулярно писать, скажу вам честно, тогда лучше блог просто не заводить, потому что никакого смысла это иметь не будет. Если вам нужно, допустим, для бизнеса, может быть, имеет смысл сделать статический сайт, наполнить его один раз какой-то информацией и просто давать людям на него ссылку. Если вы пришли в блогосферу именно, хотите вести блог, то при отсутствии времени никакого смысла не будет, вы свой блог не раскрутите. И идем дальше. Вот мы с вами придумали, что будет у нас блог, определились с тематикой, определились с целевой аудиторией. Нам нужно придумать красивое название. Название блога – это имя нашего блога, по которому нас будут находить, нас будут запоминать по этому имени, поэтому нам с вами нужно выделиться. Название блога должно быть красивым. Ну, красивым это однозначно, да. Как родители называют своего ребенка, они хотят ему красивое, звучное имя. Точно так же и блог. В какой-то степени это наше детище, да, наш блог, поэтому название должно быть соответствующим. Оно должно выражать идею вашего блога. То есть, допустим, если вы делаете блог по фотографиям, можно назвать там фотоблог, фото.com. То есть вот, в каком-то таком ключе, желательно, чтобы оно было связано с вашим блогом. Должно быть легко запоминающимся. Если название громоздкое, какое-то трехэтажное, еще и с иностранными словами, то люди могут просто его не запомнить. И при том, что у вас, допустим, хороший, качественный, уникальный контент, то человек может просто не вспомнить и не вернуться потом больше на ваш блог. Поэтому нужно позаботиться о том, чтобы название легко запоминалось людям и желательно еще и легко произносилось. То есть слова, вот как есть, да, вот песенку услышите, вот утром выходишь из дома, услышал какую-то песню последнюю, она целый день у тебя крутится в голове. Вот то же самое должно быть с названием нашего блога. Человек один раз увидел, и все, он его запомнил, и в идеале, конечно, больше не забыл.
Если ваш блог не корпоративный, да, не какой-то нишевый, если вы раскручиваете себя, то название может быть связано с вашим именем. Как домен вы можете взять в качестве домена, то есть, да, в качестве имени, свое имя и фамилию, или только, допустим, фамилию. Точно так же и в названии можете как-то добавить свое имя и фамилию. Ну, у меня ваш блог с Ириной Евсеевой, то есть, как бы, ну, понятно, что кто автор блога. Вообще, в идеале, если и название, и доменное имя у вас будут одинаковыми, это вообще идеальный вариант. То есть, если у вас, допустим, photo.com называется доменное имя вашего блога, и photo.com, допустим, ну или фото, называется ваш блог, ну вот в каком-то таком ключе. Тогда людям будет намного проще запомнить и набрать либо в поиске, либо в строке браузера и найти вас и ваш блог. После этого выбираем шаблон блога. Шаблон блога, конечно, лучше тоже выбирать, исходя из тематики. Если у вас бизнес-блог, блог серьезный, да, связанный с каким-то зарабатыванием денег, там должен быть представительный, тогда лучше выбирать какие-то более простые, не перегруженные шаблоны. Если вы креативный человек, какой-то творческий, да, может быть дизайнер, может быть вы писатель какой-то, да, может что-то еще, то тогда, конечно, вам можно уже покреативить, выбрать какой-нибудь интересный шаблон. Я встречала даже у творческих людей и черные шаблоны, и, ну, самые разнообразные, при этом вот у них они смотрелись очень уместно. Когда человек, который собирается вести бизнес серьезный, делает блог в каких-нибудь там кислотных тонах, в каких-то цветочках, там, не знаю, в чем-то еще, то, поверьте, это выглядит не солидно. Поэтому лучше делать, как бы определиться, когда мы определились с тематикой, лучше выбирать шаблон соответствующий. Ну, я вот скажу честно, я когда начала вести свой первый блог, вот ваш блог с Ириной Евсеевой, он у меня был самый первый, это потом я уже поняла, что по компании нужно мне делать отдельный блог, завела отдельный, то вот мой первый блог был такой желто-оранжевенький, то есть он даже не очень сильно был связан с бизнесом, он какой-то такой веселенький и позитивненький был. Потом я, конечно, шаблон поменяла, вот, но первый мой шаблон запомнился мне, наверное, на всю жизнь. Далее, шаблон должен быть легкий, легко читаемый и не перегруженный. Бывает такое, когда заходишь кому-то на сайт, на блог, и видишь кучу картинок, кучу мигающих баннеров, кучу каких-то вывесок, кучу посторонних отвлеченных ненужных вещей, и просто теряешься. Может быть такая ситуация, что человек зашел к вам на блог, увидел какие-то мигающие баннеры, картиночки, да, кликнул на них и просто-напросто ушел с вашего блога, даже не прочитав абсолютно ничего. Поэтому не нужно перегружать и не нужно ставить в самых таких ходовых местах, самых серьезных, да, вот какие-то ссылки на сторонние ресурсы. Лучше поставить там свою фотографию. Текст. Ну, я бы рекомендовала, конечно, для меня это 100% обязательно, но вот как бы для всех остальных это в порядке рекомендаций. Да, текст должен быть черный на белом фоне. Исходя уже из личного опыта, исходя из опыта многих людей, с которыми я общалась, тексты другого цвета на другом фоне, как правило, очень тяжело читаются и глаза очень быстро устают. То есть, если вы, допустим, зашли на 5 минут, да, там быстренько просмотреть какую-то статью, то, в принципе, это будет еще нормально. Но если человек задержался на вашем блоге и пошел читать посты, которые там, да, переходить по ссылкам, ему понравилось, то у него очень быстро устанут глаза, если у вас будет, допустим, на черном фоне белые буквы или какие-нибудь там на красном зеленые. То есть я встречала не один раз уже такое. Скажу честно, я, даже если очень интересный контент на блоге, то я закрываю и ухожу, потому что, ну, мои глаза этого не выдерживают. И раз в год меняем шаблон. Во-первых, это делается для того, чтобы мы сами не уставали от блога, да, все приедается, как мы знаем, и поэтому, когда мы будем менять шаблон, соответственно, мы сами будем освежать и для себя свой блог, ну и для наших читателей. Мы тем самым показываем, что мы все-таки интересуемся своим блогом и интересуемся тем, чтобы нашим читателям не надоедало, хотим баловать их какими-то новинками, в том числе и новым дизайном. И что должно быть на блоге? Вот есть те вещи, которые на блоге должны быть обязательно. Первое – это ваши фото. Ваше фото должно быть крупным планом, должно быть хорошего качества. Когда человек заходит на ваш блог, он должен сразу увидеть, кто его ведет, кто его хозяин. Если вы ему понравитесь, то это будет здорово, тем более, если вы предлагаете бизнес. Потом фото желательно связать со страничкой обо мне. Делаем страницу обо мне, о себе, там, ну как вы ее назовете, в общем, там должна быть информация о вас.
и связываем с фотографией, то есть делаем там ссылочку, чтобы человек, нажав на ваше фото, автоматически переходил на страничку о вас. И там он может узнать, кто вы, что вы из себя представляете, чем вы живете. Обязательно должны быть контакты. Ну, опять же, если вы предполагаете, да, что люди должны с вами связываться, тогда обязательно размещаем контакты. Можно сделать их на отдельной страничке, можно выделить отдельным блоком, разместить под фотографиями, но они должны где-то быть на таком месте, чтобы читателям было удобно их найти. Обязательно подписка на обновление блога. Подписка на обновление блога и подписка по RSS, RSS-лента – это очень важно. Если вы хотите удержать ваших читателей, то эти две подписки должны быть обязательно. Может быть такое, да, что человек попал на ваш блог, ему понравилась информация, и он подписался и получает информацию дальше. Если бы не было подписки, человек мог бы уйти с блога, просто даже случайно закрыть и потом просто не найти ваш блог. А так человек подписался, он уже остался в вашей подписной базе, вы периодически пересылаете ему новости, новые свои статьи, напоминаете о себе, и он получает возможность возвращаться на ваш блог, читать вас снова и снова. А в это время у вас с ним устанавливаются доверительные отношения. Очень важно, многие люди, да, особенно которые занимаются продажами, особенно сейчас это важно в интернете, да, в интернете люди друг друга не знают. Мы здесь, с одной стороны, все очень близко, а с другой стороны очень далеко, потому что под фотографией, допустим, симпатичной блондинки может скрываться какой-нибудь там маньяк или кто-то еще, то есть здесь может быть абсолютно все, поэтому чтобы люди вам доверяли, вам нужно наладить с ними контакт. И в идеале это должно быть, как называется, касание, да, не меньше 7 касаний. Вот когда вы уже человеку напишите 7 писем или 7 статей, хотя бы, то после этого у вас уже устанавливается, считается доверительные отношения, и человек будет вам уже больше доверять. Особенно если то, что вы пишете, несет какую-то ценность для него. Далее, если у вас есть рассылка, обязательно сделайте подписку на рассылку. Вот это то, о чем я говорила, это еще один способ наладить доверительные отношения и давать человеку полезную информацию, прошу прощения, и давать человеку полезную информацию, если это бизнес, допустим, о своем бизнесе, о своей компании, о товарах и услугах. Обязательно на блоге должен быть архив. Если человеку понравилась какая-то статья, да, ему может быть интересно походить, почитать другие статьи, о чем вы писали раньше, может быть какие-то самые первые статьи ему станет интересно почитать. Если архива нет, ему придется листать там постранично, опускаться вниз, перелистывать, да, смотря какая у вас навигация на вашем блоге. Но удобнее, конечно, было бы пользоваться архивом, поэтому некоторые архивы убирают, я как-то тоже допустила такую ошибку, но, к счастью, нашлись люди добрые, которые мне указали. Ну, карта блога это уже более для продвинутых, да, у нас пока школа для начинающих. Разделы тоже не всегда актуальны, не на всех платформах их можно создать. Популярные сообщения. Популярные сообщения тоже очень важный момент для того, чтобы человек остался больше времени на вашем блоге. Допустим, он попал к вам случайно, прочитал статью, которая его интересовала, и после этого он опускается вниз, листает, да, и тут видит популярные сообщения, гаджет. Там картинки и буквально название, и там может быть буквально несколько первых слов, которые должны заинтересовать. Вот почему еще очень важно делать цепляющие названия в своих статьях. Вот человек увидел интригующее название, оно ему понравилось, и он перешел на популярные сообщения, он начал читать их. Если там есть еще какие-то ссылки на другие сообщения, он начнет переходить дальше. То есть человек задержится на вашем блоге и будет вас читать. Это хорошо как для поисковиков, когда человек долго остается на блоге, так хорошо и для вас, вы тем самым приобретаете себе читателя, которому вы интересны. Очень важный момент – счетчики. Не каждая платформа дает хорошие счетчики. Да? Вот тот же Blogspot, который я знаю, на котором я веду свои блоги, он дает счетчик очень неинформативный. То есть информации очень мало, и более того, через какое-то время я, даже, допустим, за неделю я не могу получить подробную информацию. Честно говоря, по-моему, даже и за день тоже, когда я перепроверяю информацию в счетчиках Live Internet и Google Analytics, вот это два счетчика, которые мне очень нравятся. Из тех, которые я пробовала, вот эти действительно самые качественные, и они дают самую точную картинку.
И вот, ну, как правило, родные счетчики, да, на блог-платформах, как я уже сказала, они не дают реальную информацию, то есть они не показывают реальную картину посещаемости, не показывают реальную картину, с каких браузеров к вам заходят, по каким запросам и так далее. Только вот в сторонних счетчиках, ну вот для себя я остановилась на Live Internet Google Analytics, у вас, может быть, это какие-то другие счетчики, которые вам нравятся. Вот только в этих счетчиках можно увидеть реальную картину. Что мне в них нравится, они дают очень точные данные, то есть они очень точно собирают всю статистику. И по посещаемости блога, и по переходам, и по времени суток, переходы с других сайтов, из каких-то браузеров, с каких стран к вам заходили, по каким, и очень важно, по каким поисковым фразам. То есть потом это все можно анализировать, да, по каким словам вас находили, кто вас читает, откуда. То есть это все очень важные моменты, которые позволяют вам потом совершенствовать свой блог. И еще один важный момент – это кнопки социальных сетей. На сегодняшний день социальные сети набирают очень большую популярность в русскоязычном интернете. И если у вас есть какой-то раскрученный аккаунт в какой-то социальной сети, то это очень большой плюс. Если вы размещаете кнопки социальных сетей у себя на блоге, отправляете в социальные сети анонсы. Ну да, Артур, может быть, Яндекс хороший, но, честно говоря, я не помню. Вот, и вы размещаете кнопки социальных сетей у себя на блоге и отправляете анонсы. Вот представьте, у вас есть раскрученный аккаунт, допустим, в Фейсбуке. Facebook вообще очень мощная социальная сеть, которая набирает большую популярность, огромную просто в русскоязычном интернете, очень быстро завоевывает людей новых. И если у вас там раскрученный аккаунт, вы отправили туда анонс, во-первых, к вам перейдет много читателей, с которыми у вас уже дружеские отношения, перейдут, прочитают вашу статью, соответственно, поднимут посещаемость вашего блога. И плюс, сейчас, одну секундочку, и поднимут посещаемость вашего блога. Если аккаунт в соцсетях у вас не... Ну и плюс, да, это еще может быть такой момент, то есть более быстро будет происходить индексация вашего блога поисковыми системами. То есть, ну это тоже хорошо. И даже есть такой момент, если у вас даже аккаунт не живой, как бы, ну, можно сказать, мертвый, да, вот у меня на LiveJournal, на ЖЖ, у меня аккаунт, которым я, в общем-то, не пользуюсь. Я туда опубликовала как-то, там, написала несколько сообщений, мне он не понравился, мне показалось, что мне на нем неудобно работать, и я туда просто кидала анонсы своих статей. То есть, ну, в принципе, аккаунт мертвый. Я там ни с кем не общалась, никаких дружеских отношений не поддерживала, вообще абсолютно ничего. И вот я, когда анализировала статистику, увидела, что в принципе иногда случаются даже переходы с него. То есть какие-то люди как-то случайно попадают вот на мой аккаунт в ЖЖ, который я абсолютно не веду, и переходят потом на мой блог. То есть все равно нужно кидать анонсы своих статей в социальные сети. Все равно это, ну, это занимает буквально минуты, и тем не менее может принести какой-то трафик, что хорошо для нас и для нашего блога. Тем более сейчас кнопки социальных сетей, есть такие красивые блоки, такие кнопочки, которые еще и украшают наш блог. Не только несут такую, да, смысловую нагрузку, но еще и служат дополнительным украшением. Посты в блоге. Постам в блогах тоже есть определенные требования. Они должны быть, во-первых, уникальными. Контент на блоге, то есть контент — это те статьи, которые вы пишете. Контент должен быть авторским, уникальным. Часто встречаются такие ситуации, когда новички, те люди, которые только приходят в блогосферу, они еще ну, не знают всех правил, да, ведения блогов, и они увидели где-то, допустим, какую-то интересную информацию, они ее просто копируют и вставляют на свой блог. Это называется плагиат, или, говоря простыми словами, это воровство. Воровство контента, да, то есть какой-то человек писал свою статью, старался, думал, а ну, кто-то пришел, взял и украл. Чтобы не было такого, если вам понравилась какая-то информация, вы хотите опубликовать ее у себя на блоге, публикуете информацию и в конце ставите активную ссылку. Активная ссылка, кликабельная, это значит, что если человек на нее нажмет, то он должен перейти по ней на статью автора, на блог. И ставите имя и фамилию автора. То есть тогда это уже не плагиат, тогда у вас есть активная ссылка на блог, тогда все в порядке. Но лучше, конечно, писать свои статьи, потому что когда вы пишете свои статьи, вы тем самым выражаете себя, да, и к вам привлекаются люди, которые похожи на вас, которых вы притянете к себе именно какими-то своими качествами.
Можно, конечно, делать такие тематические порталы, да, как бы тематические блоги, собирать полезные статьи других авторов, но, ну, в принципе, это тоже привлечет свою категорию читателей. Главное ставить, еще раз повторяю, уникальные ссылки на автора. Статьи должны быть качественными. То есть, опять же, если вы пишете, да, вот как многие в социальных сетях пишут, там, погода была хорошая, я уже пришел, я уже ушел, прочитал книгу, там, что-то вот такое вот. Очень часто можно наблюдать там ВКонтакте, в Одноклассниках. Есть люди, у которых реально какая-то статусомания. Я захожу вот проверить новости, я, честно говоря, удивляюсь. Я смотрю, что вот какой-то человек, он сидел реально целый день ВКонтакте, и он реально целый день кидал новые статусы, что он делал. То есть, ну, я понимаю, что он не за компьютером, да, вот там из телефонов, можно с айфонов сейчас отправлять, там айпады есть, то есть очень много технических всяких гаджетов, но тем не менее, да, то есть человеку нечем заняться, кроме того, что целый день писать, что он делал ВКонтакте, там, в Одноклассниках, где-то еще. Вот, поэтому контент, статьи должны быть качественными и нести действительно полезную информацию, чтобы люди хотели вас читать и подписывались на обновление вашего блога. И очень важный момент с картинками, потому что картинки также несут смысловую нагрузку. Ну, во-первых, картинки должны быть обязательно связаны с темами поста, да, то есть если у вас пост там по тем же хомячкам, то должны быть хомячки. Если вы пишете статью про, не знаю, там, про вязание спицами, то у вас должны быть, опять же, статьи по теме. Потому что если вы пишете про хомячков, а выкладываете кукурузку картинку, да, то как бы будет непонятно, при чем тут кукурузка. Вот, поэтому картинки это очень важно, они оживляют пост, и как бы есть очень много людей, которые визуалы, да, они прочитают текст и в принципе могут его забыть, а картинка в памяти у них останется. Если эта картинка где-то еще случайно всплывет, да, или как ассоциация при каком-то слове, то человек машинально вспомнит ваш блог, вспомнит, что он прочитал там полезную информацию и вернется еще раз к вам. Можно также вставлять видео или аудио. Это также очень хорошо работает, если это по теме. Ну, видео желательно вставлять, да, ну, смотря, конечно, какая у вас тематика блога, но, как правило, лучше вставлять видео не длинные, ну, там, 3-5, ну, максимум 10 минут, потому что, как правило, если видео длинные, то люди не задерживаются, ну, не досматривают их до конца. Ну, допустим, я сужу по себе, я видео так вообще не смотрю, но есть очень много людей, которые смотрят все видео, которые не любят читать и предпочитают вот получать информацию таким образом. И еще важное требование, статьи в блог нужно писать регулярно. Желательно вообще, конечно, раз в 3 дня, но когда вы только начинаете писать, для того, чтобы ваш блог проиндексировался хорошо поисковиками, для того, чтобы поднять его в поисковой выдаче, желательно писать вообще каждый день. Ну, чем чаще, тем лучше. Очень большой плюс частого написания статей, опять же повторяюсь, уникальных, то есть авторских. Чем чаще вы пишете, то есть, ну вот есть поисковые роботы, да, которые заходят на сайты, на блоги через определенные промежутки времени. И он зашел раз, он зашел два, смотрит каждый раз полезная информация на сайте новая. Поисковый робот начинает заходить чаще. Чем чаще вы выкладываете новую полезную информацию, тем чаще заходят на сайт поисковые роботы, быстрее индексирует, и ваш блог, ваш сайт будет подниматься в поисковой выдаче. То есть даже если вы не так давно его завели, то у вас есть хорошие шансы быстро опередить многих по каким-то ключевым запросам. Потом, когда вы уже раскрутите блог, можно писать пореже, но даже если ваш блог уже популярный, все равно лучше писать желательно не реже, чем раз в неделю. Вот раз в неделю это вообще вот, ну, самый минимум. Желательно, конечно, писать чаще, потому что если вы бросаете писать, то поисковики, во-первых, вы можете потерять часть своей читательской аудитории, и поисковики, опять же, будут постепенно забывать ваш сайт или блог, что, конечно же, скажется не лучшим образом. Темы. Темы – это очень важный момент. У многих людей бывает наступает какой-то кризис жанра, да, можно сказать, раз мы уже пишем, раз мы тут в какой-то степени писатели. Бывает кризис жанра. Бывает так, что вот, ну, просто даже человек начинает, он еще не втянулся в это все, и он просто вот не знает, о чем писать. Есть классная штука, называется идейный блокнотик. На самом деле темы лежат у нас буквально под ногами, главное открыть глаза и наблюдать. И вот этот идейный блокнотик очень классная штучка. Есть, там называют склерозники, еще что-то, да, ну вот это именно идейный блокнотик, потому что сюда мы будем с вами записывать те идеи, которые пришли к нам в голову. Бывает, пришла какая-то в голову классная идея, вот мы уже засыпаем ночью, уже, ну, практически уже все, вот уже 2 секунды и все, и уже провалишься в сон. И тут раз приходит какая-то классная идея. Думаешь, блин, завтра обязательно об этом напишу в своем блоге.
Утром просыпаешься, вспоминаешь, а идея уже ушла, все, ее уже забыла. Поэтому обязательно все, что нам приходит в голову, нужно записывать. Вот поверьте мне, даже сейчас бывает, я иногда некогда писать, иногда тоже не о чем бывает и такое. И находишь какие-то свои старые записи, находишь, о чем хотела написать, и реально в голове появляются еще и новые идеи, когда читаешь то, что было написано раньше. Поэтому идейный блокнотик это штука классная. Достаточно маленького, можно даже с отрывными листочками, которые вот клеятся. Можно носить его в сумке, в кармашке, то есть, ну, такой, чтобы он не занимал много места и чтобы на нем можно было что-то записать. Далее, очень хороший вариант это план на месяц составлять. То есть вот берем и сразу на месяц себе пишем план постов. Допустим, вот 2 раза в неделю, то есть за месяц 8 постов пишем, допустим, один пост по теме бизнеса, другой пост по теме продукции, ну да, если мы там пишем, у нас блог по бизнесу. Третий пост о нашей компании, четвертый там еще. Ну, то есть таким образом мы составляем себе план на месяц. И потом, когда мы садимся за компьютер, за клавиатуру, да, мы понимаем, что нам не нужно ничего придумывать. Вот готовая тема, нужно чуть-чуть подумать, как бы, и написать об этом. И опять же, темы в основном должны быть по тематике блога. Очень часто люди отвлекаются, уходят в какие-то дебри, начинают писать совсем не о том, с чего все начиналось. И, конечно же, те читатели, которые были наработаны, им уже становится неинтересно, они отписываются, просто перестают читать. Поэтому, конечно, можно разбавлять и нужно иногда разбавлять, да, нужно иногда писать какие-то личные, может быть, темы, чтобы быть ближе к своим читателям. Нужно иногда что-то писать на другую тему, но основная тема блога должна идти красной нитью, то есть о ней никогда нельзя забывать. Еще один вариант написания постов – это посты-ответы другим блогерам. Вот есть такая блогерша у нас Ольга Тихая, и вот мы с ней сдружились тоже на почве блогов. И у меня одно время частенько с ней было такое. Захожу писать ей комментарий и понимаю, что у меня получается целый пост. Я иду, ну и значит в этом случае наши действия следующие. Идем к себе на блог, пишем, начала читать статью, допустим, ну там той же Ольги Тихой. Статья такая-то. Ставим активную ссылку на эту статью, чтобы люди могли перейти прочитать. И пишем наш отзыв, да, наш комментарий в развернутом виде, пишем все, что мы думаем по этому поводу. Конечно, можно и автору это написать, да, можно написать, что писала комментарий, вот оставить в комментариях, и получился пост, и поставить ссылочку. Чем это интересно? Мало того, что мы получили, как бы, да, нежданно-негаданно получили очередную тему для своего поста, и плюс мы еще и тем самым можем также поднять себе посещаемость, потому что, когда мы оставляем комментарий и ссылку на пост, да, что вот комментарий можно прочитать тут, тогда получилась целая статья, нас прочитают не только наши читатели, которым придет наше обновление блога, но еще и прочитают те люди, которые читают блог вот этого автора. Им может стать интересно, они могут к вам перейти, ответить, может завязаться дискуссия какая-то, да, а могут стать также вашими постоянными читателями. Поэтому это тоже очень хороший момент. Есть еще одна тема, это впечатление от продуктов, от книг, от компаний и так далее. Да? То есть если это как-то связано с тематикой вашего блога, вы прочитали интересную книгу или вы воспользовались услугами какой-то компании, которая там вам близка, да, вы можете выложить об этом отзыв, как положительный, так и отрицательный, вот то, что вы считаете полезным, и поверьте, очень многие ваши читатели будут вам благодарны. Если, допустим, отзыв негативный, то тем самым вы даже кого-то убережете от того, чтобы он не совершил то же самое. Очень хороший вариант написания постов – это личный опыт. Ну вот из личного опыта, да, опять как бы масло масляное, из личного опыта могу сказать, что те посты, которые я писала по своим теплым контактам, как я это делала, по холодным контактам, да, вот то, что я лично делала сама, вот они вызывали наибольший отклик. Их читают и другие блогеры, и те люди, которые заинтересованы, интересуются вашей профессией, вашей специальностью, да, и плюс они еще и для поисковиков очень хорошо работают, потому что они как бы идут по теме. Можно еще писать посты-сериалы, то есть пишите посты с продолжениями, на каком-то интересном месте ставите точку и пишите продолжение следует. Это побуждает людей подписываться на обновление вашего блога, потому что если тема реально интересная, человеку будет интересно узнать, и он обязательно подпишется. Потом пишите вторую часть, можно третью, то есть можно сделать такой целый сериал. Еще один как вариант, можно брать интервью у известных людей, которые добились успеха в вашей отрасли, да, в вашей сфере, как личный сайт.
Ну, да, как бы как личный сайт точно так же можно. Если вы раскручиваете себя, то как личный. Дальше интервью. Берем интервью у известных людей, выкладываем их, и опять же из поисковиков будут приходить люди, которые будут набирать имя этого человека. Ну и плюс, если интервью интересное, то опять же это дополнительный плюс, да, для вашего блога. И обзоры. Это могут быть обзоры других блогов, каких-то интересных сайтов, интересных ресурсов, обзоры других компаний, обзоры какой-то продукции. То есть, ну, то, чем вы занимаетесь, что вам близко, вот именно это можно обозревать, да, только делать это нужно интересно и так, чтобы заинтересовывать людей. И после того, как мы создали свой блог, мы выбрали дизайн, выбрали имя, выбрали тему блога, написали какой-то там, ну, с десяток, да, каких-то уникальных авторских статей. После этого нам необходимо заявить миру о себе. Конечно, поисковики рано или поздно, они все равно найдут ваш блог, но лучше, чтобы они сделали это рано, потому что чем быстрее вы это сделаете, тем быстрее они узнают о вас и тем быстрее будут вас поднимать в поисковой выдаче и выдавать по каким-то ключевым запросам. Тут я уже, в принципе, перехожу, как-то больше задеваю тему следующей школы, но ничего страшного. И после того, как наш блог готов и наполнен статьями более-менее, регистрируем наш блог в поисковых системах. Ну вот на сегодняшний день одни из самых популярных: Яндекс, Google, Рамблер, Апорт, Mail.ru, Yahoo. Ну их на самом деле больше, но вот это одни из самых основных, в которых стоит зарегистрироваться. Кроме того, есть еще каталоги и рейтинги Рунета. Это Яндекс.Блоги, Bigmir.net, Рамблер Топ 100. Ну, на самом деле их тоже намного больше, я выписала самые популярные. Регистрируем здесь наши блоги или сайты и помогаем поисковикам как можно раньше узнавать о нас и о наших статьях. И приближаемся к завершению школы. И для тех, кто еще не делал блоги или только собирается, да, может быть, только сделал, вот такое как бы домашнее задание. Во-первых, определиться с тематикой блога и с вашей целевой аудиторией. Ну, если у вас блог уже есть, если он еще молодой, то в принципе можно еще раз проанализировать, все ли правильно мы делаем, ту ли мы целевую аудиторию для себя выбрали. Если блога нет, делаем. Если сделали, пишем план постов на месяц. Даже если вы уже давно его ведете, бывает, опять же, вот как я говорю, кризис жанра, пишем план постов, и потом проблем у нас не будет с написанием. Пишем статьи в блог, добавляем все необходимые гаджеты, которые нужно добавить на блог. То есть это то, о чем я говорила. Это контакты, это подписки на блог, RSS-лента, страничка обо мне, фотография и так далее. Счетчики. Регистрируем блог в поисковиках. Ну, в принципе, на этом по сегодняшней школе все. И для тех, кто действительно собирается заниматься блоговедением, да, вести блоги, я бы порекомендовала прочитать две книги. Это 17 советов профессионального блогера. Это даже не книга, это брошюрка небольшая, которая на начальном этапе может очень сильно помочь. Там такие очень четкие и практические советы. И еще одна книга – это «Азбука блогера», в которой известные блогеры, те люди, которые уже известны в интернете, дают свои советы. Там буквально от каждого по нескольку советов, поэтому это тоже займет у вас немного времени, но тем не менее вы сможете почерпнуть очень много ценных идей. Ну и на сегодня уже все. Сегодняшняя, да, эти книги в электронном виде есть, Сергей, можно их и в скайпе, они, ну то есть все можем сбросить. Следующая школа у нас будет в следующую среду, будет вторая часть, там будем уже немножко больше рассматривать платформы. И ну, на сегодня все. Желаю вам творческих успехов, успехов в блоговедении. С вами была Ирина Евсеева. Спасибо всем за внимание.